В Будапеште, в самом центре города, на парадном большом бульваре, в двух шагах от парламента находится вокзал Западный Нюгати. Он был построен в конце 19 века компанией Юстова Эйфеля, автора знаменитой парижской башни, которая появится лишь через 10 лет. Эйфель разработал уникальный проект, согласно которому... Строительство нового здания вокзала Нюгати велось без сноса старого вокзала, прямо над ним. Вокзалу Нюгати больше 130 лет. Он и сейчас крупнейший транспортный узел Будапешта и главное украшение Большого бульвара. Это удивительное произведение архитектурного искусства и очень атмосферное место. Вокзал сейчас именно такой каким был до Первой мировой войны. Со стенами из красного и желтого кирпича, с чешуйчатой металлической кровлей, с башенками, фигурными карнизами, арочными окнами, с часами посередине стеклянного фасада, с чугунными листьями на капителях колонн и короной на коньке крыши. Ни переделывать, ни ломать вокзал никто не собирается. Более того, в отдельной, похожей на шкатулку пристройке к Западному вокзалу все это время сохраняется в полной неприкосновенности королевский зал ожидания. Nein,